Привет, друзья, с вами я, Артур Гай. И мы начинаем, не начинаем, а то есть продолжаем проходить пулсплей по GTA RP в сервере втором. Ссылочка на сервер в описании под видео. На сервере втором. Я больше ни на каких серверах не играю, только на втором сервере играю. Вот. И сейчас мы прием к Анышану. Вот смотрите, как, какие здесь построены дороги красивые. Вот. Кстати, я служу сейчас в ВВС. Очень хорошо сделано в ВВС, вообще хорошо. И я и сейчас и фрейтер, и рядовой есть с моей фамилией только ну вот, отличается на фамилию у него в просто простая а у меня w вот. Так, прямо. Вот у Алик мне этот вообще нравится. Я не знаю. Вот. Расскажу вам такую историю. Я, наверное, вас заколебал со своими историями. А, вот. Короче, я не мог снимать видео, потому что у меня была... Ну, как вам сказать? Короче, в игре у меня была игромания. То есть я в казино просрал 500к. 500к я просрал. И вот я сейчас насобирал опять на жигуль на свой. Вот. 67 миллионом. Вот. Это Кирилл Косов. Здорово. Здорово тебе. И в видосе. в скайп. Бля, сука написал. Бля, Так, сейчас напишет. Ну, нет, так нет. Пошел тогда. Ладно. Нет. какая -то. Привет тебе, Ксения. О, взорвала свою тачку. Едем купаться! Едем купаться! Сейчас поедем, правда, покупаемся. Ну, шутка, я его убью. Потому что он ты кашу вчера свои. Я его убью и вся. Да, да, есть такую подарки, да. С ним отыграли еще РП утром. Поездка к бабушке. Кто смотрел Бармалея, тот поймет. на он снимал. Приболел немножко. Вот у меня уже 15 уровень. Когда будет набор на саппорта, вот тогда уже пойду на саппорта, если они меня выберут. Ну вообще, если выберут меня на саппорта. Так, здесь нам, да, вон, тут поворот, нам туда ехать надо. Вот. Мне надо чертовый военный билет получить. Мне уже осталось 5 часов фотографии И все, у него будет военный билет. Так, едем мы сейчас к реке. Я его убью, как я вам говорил. Потому... Он думает, что подарки, а я его убью. Как канал называется? Артур Гай. Слушайте, может мне вообще переименовать свой канал? Артур, например, там КРМП. Не знаю. Сука, УАЗик, блин. Не, ну УАЗик нормальная машина. Ну, вот. вот, этот обрыв меня бесит, честно слово где-то у меня в этом месте случился... Нет, не в этом месте, дальше у меня случился краш. И было реально обидно, когда именно на 59-й минуте до ПД я осталась ждать. Так, так, он ищет, наверное, канал. Он ищет, он ищет, он ищет. БП Д. Хрен вам. БП это АМВ. АМВВС. Ну и что, будем тренироваться? Вася. А что это такое? Стоять. Оп! Оп! Ловим на Гудстоп. Воровочки, воровки воровки, вороваечки, да несет веревочки, до да школьности, да байки, на свободе есть у нас. Ганчики, а на будут вам злые вертуханчики, бары, ресторанчики, фу, жеры да, стаканчики. Тянут нас на воровство сжиганчики, армянчики, пусть на фабрике голодят воровочки казанские воровки, да, еще казанские воровочки, воровки, воровки, воровочки давай, сука, садись я перепутал, я перепутал. заколебал с своими подарками у меня все утро. Давай за подарками, давай за подарками, давай за подарками потому что ли пластинка заела, я ничего не понял. Так, и в этой серии мне нужно найти такое вот при загрузке вот такое сердечко появляется. Он ну, не сердечко, а. О, все, уазику на нашему капец. А иди там, откуда? Ну, ворочки, ворочки, да, еще цыганские. Так, куда мы бегим? Куда она тут дебил бегит? Оп, ловим нагод. Стоп, ворочки, воровки воровки еще до школы А, вот оно, вот оно, и сколько я долго искал это сердечко. Сколько долго было моих сил потрачено, а оно вот где здесь. Бары, ресторанчики, фужеры, да стаканчики тянут нас на воровство. Так. Вот они, чехерключки. У нас на воротах... ЗАБАТОВА! Уэ, дэ, уэ, уэ, дэ, уэ, уэ, дэ, уэ, воздушные десантные войска, но мы воздушные военные силы. Так, идем, идем, идем. Ну ладно, друзья, всем спасибо за внимание. С вами был Артур Гай. Подписывайся на канал и ставь огромный лайк под этим видео. Всем пока-пока!